Друзья, всех приветствую. У нас очередной выполнен заказ. Это у нас два выключателя, один одноклавишный, один двухклавишный. Плита 60 на 120, керамогранит. Все выпилено с одной плитки. Нигде никаких сколов. И вы просто послушайте, это звук выключателя. Как по мне, так это идеальное решение для санузлов, для выключателей под вытяжку, также для фартуков. Всем спасибо за внимание.